В общем, нашел какую-то поляну. Сейчас буду костерчик разводить. У меня есть кое-что с собой. Такой рюкзак. Мои кореша из этого, как его, из самого не... Ого. У меня есть спички и есть нож. Я сейчас попробую вот развести костер. В общем, ого, что такое? Так, это надо где-нибудь подвесить. Так. Так. Вот так. Прикол в том, что куда нужно место. Чуть-чуть. Опачки. Фух. Самое важное — это сухие руки. Если руки мокрые, сложно что-либо планировать. И спички не намочить тоже. О, еще важно то, что у меня их осталось ровно 2 штучки. Сейчас. Костер важно разожечь с первого раза. Ломаю веточек. Вот так. И подкладываем. Вот так. Сухих. Опа. Все получилось с первого раза. Я сейчас постараюсь показать. Вот. Опа. Все получилось с первого раза. Я сделаю. Это очень важно. Вот я так буду. Ставлю. Вот. Это костер такой только в дорогу. Разложили, погрелись
И пошли дальше. Это ни в коем случае не постоянно. Вот. Такие дела. Очень хорошо горит кора. Еще с березы. Если сложно разжечь костер, ух ты. Вот такой легкий перекур. Идем дальше. Выбираться с этого леса. В этот раз мне, конечно, прикольно занесло. Вот. Обычно я стараюсь так далеко не забредать. Все потихонечку. Сейчас чик. Опа. Такая тема. Я не стал искать землю, потому что этого снега сантиметров, наверное, 90 до земли. Поэтому выбираем пенек, либо любую. Вот. Если летают самолеты, это уже хороший признак, значит мы на земле. Вау. Есть. О. Ай, холодно. О. Такие вот делюшки. В общем, как я сюда зашел, я ходил по дороге и в какой-то момент решил типа свернуть в лес. Я не знаю, как это все передать. Я даже не очень хочу этими съемками заниматься. Но смысл был в том, чтобы типа пойти по следам. Очень много следов лосиных. Вот. Я свернул, а в лесу зимой, по сути, ты не понимаешь, куда идешь. Вверх, вниз. Просто все похоже друг на друга. Тут уже и костерчик разгорается. Опачки.
Опачки. Опачки. Все, этого достаточно. У нас нет задачи большой костер. У нас есть задача погреться, идти дальше, потому что уже ночь. Через полчаса станет намного интереснее гулять один в лесу. Гулять одному в лесу. Вот. Смотри. Вот. Это везде так. Снега по пояс. Вот это. Такой стульчик нашли. Чуть-чуть термос погреть. Тихо. Не начуди. Вот. О. Самое важное в лесу — это с первого раза шапку хочется снять немножко. С первого раза разжечь костер. Самое важное. Ух ты. О. Вот какой кострик уже. Такая тема. Все, погреться можно. О. Ух ты. У меня есть, короче, такие предположения, что если бы можно все показывать, куда идти, либо идти обратно по следам, но это невероятно, потому что слишком далеко. Это, наверное, я уже километра 2 иду по лесу, и реально ноги забились очень сильно от того, что сопротивление по снегу большое. Но я думаю, что я где-то близко. Еще есть такой один из факторов, что я шел по густому лесу, и сейчас начинается такой полянки такие, типа просеки. И оно типа как бы внушает надежду, что вот-вот мы выберемся. Но это только предположение, по крайней мере. Вот. Как будет, время покажет сейчас. Все, если там запись идет, дорогие друзья, пора двигаться дальше. А то, говорю, повторюсь, ночка. Опа. Было очень с костриком приятно. Не хочется от него уходить. Вот эта штука мне понравилась, я поэтому тут и остановился. Она, короче, телефон, как всегда, слепой. Это кострик, и типа она антенна. Вот. Не знаю, думаю, что я близко. Кострик может хоть сам догореть, хоть можно снега на него, но если вдруг кто-то захочет погреться,
Ничего не загорится, так как кругом снег. И снег, и костер на снегу, в принципе. Какая-то старая. Вот. Сейчас нужно вот. Так, руки не мочим, так как очень... А, там вообще, видишь, вау, реально костер. Это все снег. Опа. Вот как костер был. Вот и весь костер. Все, поехали дальше. Уходя, оглянулся назад и увидел следующую картину. Через секунду сравнил костер с человеческой жизнью. Тоже вначале такая беспомощная. Нужно ухаживать, поддувать, подкладывать. Середина яркая, излучающая тепло, свет и так далее. И, естественно, концовка. Тлеет, догорает. Это старческий момент. Старость выглядит приблизительно так же. Но есть еще обстановка. Если это дождь или снег, то процесс происходит быстрее. Вот. Но если сухая погода, то, естественно, она горит дольше. Так и жизнь человеческая. Если ты максимально ведешь какой-то не разрушающий образ жизни, то есть без употребления, без веществ, которые ускоряют твое догорание, то живешь, конечно же, дольше. Вот как-то так в моменте. Вот. Очень красиво выглядит. Для сравнения можно там и додумать многое, и надо как бы визуализировать все. Вот как-то так. Еще в моменте я, как и все люди, то с понедельника начинаю, то с Нового года какие-то как бы свои желания якобы осуществлять в реальность. И вот у меня с 1 января, то есть на Новый год, я себе пообещал, что я буду максимально говорить правду не настолько, насколько это возможно, а настолько, насколько я смогу быть честен с собой. И я вам скажу, это оказалось намного все интереснее, чем могло казаться. Даже в тот момент я всегда думал, что я очень честный, что я максимально говорю правду. То есть только в тех случаях, где человеку не нужно там, или не хотелось бы обидеть его, или что-то еще. А так я всегда говорю правду. Но сейчас, когда исключил любую, какую-либо вероятность искажать информацию, это очень скучно. У меня через 15 дней, наверное, 2 недели начались просто панические атаки, что я не такой, как все, что живи, как жил, наслаждайся. Я потерял в какой-то момент даже
чувство радости, наверное, потому что это казалось намного героичнее, чем я думал. Я на данный момент просто, я не знаю, сколько таких людей, я правда не знаю. Можно предположить, сколько есть разные категории людей, ну, допустим, там, но сколько людей говорят правду, я на самом деле не знаю. Это просто, я бы сказал, что именно это именно заключается свобода человека в умении говорить правду. Это 100%. Свободный человек только говорит правду. Идем дальше, идем искать. Идущий найдет свое и своих. Где есть вход, там есть и выход. В общем, мы спасены. Еще, конечно, надо идти, но я забыл отметить костер. Сказать ему спасибо за его теплоту и за его доброту. Советую всем, кто давно не смотрел на костер, просто посмотреть, насколько нет ничего прекрасней нигде, чем в костре.